Зеленський Порошенко, Тимошенко, Бойко Чи Гриценко хто ж очолить державу у наступні п'ять років? З такими думками українці лягали спати 31 березня. І чи були здивовані першими результатами підрахунків голосів? Вас Это ирония или... Вас и то, и другое. Честно, мы не удивлены. Работаю с людьми, каждый день очень много слышу мнений, и в основном все единогласно выбирают одного кандидата. Мы восторжены. Мы голосовали за Зеленского, и мы надеемся, он победит и во втором туре. Да, мы тоже не знаем, чем это закончится. Может быть, это как веришь Деда Мороза и хочешь, чтобы было хорошо. Но мы хотим, мы хотим, чтобы нашим детям было лучше. Я считаю, что все честно и правильно было. Почему удивлены? Ну, хотелось бы, чтобы наш кандидат выиграл. Ну, лидирует Зеленский, мы в принципе тоже не против. Но ну, мы голосовали за Петра Алексеевича. Все равно наш выбор такой. Нам нормально и при нем живется. Молодежь вся голосовала за, за Зеленского, Зеленского ну, потому знаю, что это... они не понимают, что у него нет команды. Они о новое лицо, молодое лицо. Они проголосовали за него. Ну, большинство, я думаю и надеюсь, что будет Зеленский. Он как бы не был еще возле, я сейчас можно скажу грубо, возле корыта. Он там не был, ни в чем не замешан. Да, человек маленький, он с 95-го квартала, с КВН, -а выбился. Дай бог ему здоровья. Мои ощущения, я предполагала, что это будет, потому что молодежь, я работаю с молодежью, и они... В принципе, все говорили, что будут за него голосовать. Я отношусь к этому, в общем-то, как бы, знаете, так, двояко. Немножечко, но опыта нет политического. Я, у меня просто сейчас слов нет в этом. Я, например, решил за Порошенко. Я знал его курс, я знал его, видел результаты. Ненормально все это, ну а что делать? До сих пор есть такая надежда, что это шоу. Что это все закончится? Что это, да, со вторым туром закончится наконец-то и люди э, придут в себя, перестанут смотреть этот весь цирк и театр и сделают правильный выбор в конце концов. Меня этот результат не удивляет абсолютно. Но я не скажу, что его поддерживают, просто радует, что хотя бы новые люди какие-то появились. Кто-то не боится в наше время что-то пробовать. Я не голосовал, мы были на работе, у нас не было времени даже поехать поголосовать. Ну, в принципе, можно, нужно менять уже. все. В принципе, молодых вперед. Не, не, просто я понимала, что эта влада уже должна уйти, а пришел человек, должен прийти, который уже не замаренный в этих самых коррупции и прочей воровстве. Мы мониторили ситуацию, да, постоянно были в курсе всех событий, вот, поэтому мы не Я к этому готовился, я это знал, бы так и будет. Я иду с веселой, хорошей улыбкой, просто иду платить коммуналку, поэтому это грустная улыбка. А так все хорошо все. Недавно приехал из-за рубежа, работал в Польше, общался там с большим количеством людей из разных областей Украины. Видел, что большинство, в принципе, за Зеленского. Я был в избирательной комиссии, ну, был с Видел, как все подсчитывалось. Я не удивлен. У нас 43% там, где мы считали. Жалко, что не больше 50%. Ну, мы надеемся на удачу во втором туре. Меня больше интересует, чтобы в стране был мир, порядок и все было хорошо.